Конгресс-холл ДГТУ стал площадкой областного театрального фестиваля «Ветер перемен-2016» для детей и молодежи с ограниченными возможностями здоровья. Организатор фестиваля – городская общественная организация «Огонек надежды». Участники – дети из специализированных интернатов города и области, а также обычные ребята. Это, наверное, единственный сейчас театральный фестиваль в нашей области, пока, в городе, по крайней мере, именно для особых детей и детей-сирот. Прямо перед входом в Конгресс-холл волонтеры организовали для ребят небольшие гонки. Мне очень нравится здесь очень весело и прикольно. Хорошие люди, ответчивые. Мне очень нравится здесь, я хочу здесь остаться навсегда. Тут очень весело и много разных эмоций очень хороших. И интересно здесь. Мы тут будем концерт смотреть. В фойе детей развлекали волонтеры отряда «Горящие сердца» ДГТУ. Настоящая очередь образовалась у столика, где наносили аквагрим на рябящие лица. Хочется приносить детям радость. Видите, уже очередь какая большая, они все, у них глаза блестят, они все хотят, вот, поэтому мне приятно видеть это. Волонтеры с удовольствием проводят мастер-классы, разные веселые мероприятия, дарят детям праздник. Мы с организацией «Огонек надежды» уже давно сотрудничаем, наш волонтерский центр ДГТУ «Горящие сердца», и регулярно проводим совместные мероприятия и акции. И когда нас попросили помочь в этом мероприятии, конечно, мы с удовольствием согласились, приняли участие. Перед началом концерта и награждением творческих коллективов дети мастерили поделки, знакомились с куклами-оберегами. Сколько ребят собралось посмотреть на чудеса физики и химии, которые показывала им шоу-группа «Очуметь взрослому». Мне больше вот из этого только нравится, потому что там всякое, химичат типа. «Ветер перемен» не просто театральный фестиваль, это праздник детства. А в детстве все мечтают, кем они станут, когда вырастут. Я мечтаю больше стать артисткой, чтобы я научилась гимнастикой, чтобы я умела танцевать очень красиво. Я хочу стать именно на клипе, чтобы сниматься. Поэтому моя мечта, я думаю, сбудется. Я в будущем хочу стать массажистом. Она хочет учиться. Говори. Я хочу учиться. На кого? Кого? Кто будет учитель? Вместе. Она хочет работать с детьми, с глухими. Хочет быть воспитателем. Учиться дальше. Работать. Школу люблю. А работать она будет парикмахером. А мальчики у нас, они любят сельское хозяйство, многие живут в селах и очень много помогают родителям. Глухие дети любят всех, любят всех и говорят им «Привет!» И скажите «Привет!» Привет! Всех любим? Да! Большой концерт подарили детям организаторы фестиваля «Ветер перемен-2016». Для зрителей выступали танцевальные коллективы, пела участница проекта «Детский голос» Ярослава Дегтярева. После концерта состоялось награждение всех участников фестиваля. В этот солнечный день ребята словно побывали в сказке наяву. Мы пришли сюда из 19-й школы, нас прислал учитель, сказал посмотреть на детей-инвалидов, чего они добились в жизни. Но я ими очень горжусь, так как некоторые люди, здоровые абсолютно люди, этого не смогли добиться из-за своей лени. А дети с ограниченными возможностями просто взяли, побороли свои страхи и сделали это. Я очень ими горжусь. Екатерина Коломиц, Никита Кардо, ДГТУ ТВ.